Здравствуйте, дорогие ребята! Мы снова в детском центре «София». С вами развлекательная познавательная программа «Кашелопы» и я ее ведущая Софика Ахназарова. Добрый день, гутен так, hello, барев дес. Не удивляйтесь, я не полиглот. Все эти слова обозначают одно и то же. Здравствуйте. Просто я узнала, что чем больше знаешь языков, тем больше ты человек. Сегодня наша студия заговорит на разных языках. Мне захотелось стать настоящим человеком. Вот, например, Эрик трижды человек. Он знает русский, украинский и армянский. Ողջույն բարեկամներ, ես Էրիկն եմ, 7 տարեկան եմ, ես ուսում եմ թիվ 1 դպրոցում. Здравствуйте, друзья, меня зовут Эрик, мне 7 лет, я учусь в школе номер 1. Эрик, как тебе удалось в твоем возрасте изучить столько языков? Это было совсем не сложно, а даже очень легко. Дома я разговариваю на армянском, а в школе изучаю русский, украинский и английский. Я даже могу спеть на армянском. Мама, не грусти, береги отца, Бог вас сохранит. Мама, не грусти, не грусти. Родина моя, как ты без меня, на вершинах снег. Где мои друзья, сберегла ли ты всех? Ланжерине Арарат, Ашаре Арменян, Севанецов Джурнарат, Երկիրը նայիրյան, Խոլանջերին է Արարատ, աշխարհը Արմենիան, սրտիս մեջ ես անընդհատ Հայաստան։ А вы знаете, что раньше в наших родных местах на берегу Черного моря были греческие поселения? Кто-то все-таки остался здесь жить. Эти люди сохранили язык и свою фамилию. Вот, например, у моей подружки тоже греческая фамилия Стаматаки. Мне очень нравятся греческие танцы. Они такие красивые и величавые. Давайте посмотрим самый известный из них. Здравствуйте, расскажите о себе. Γεια σας, το όνομα μου είναι Ανέστη και τη φίλη μου τη λένε Αναστασία. Είμαστε από την Ελλάδα, σας καλωσορίζουμε. Здравствуйте, меня зовут Анастасия, а моего друга Анестис. Анестис сказал, что он из Греции, что ему здесь очень нравится и он рад всех приветствовать. Συγχαρητήρια Γιάννη Σαρίτσουσα, η πιο όμορφη θάλασσα. Θα γελάσεις από τα βάθη των χρυσών σου ματιών. Είμαστε μέσα στο δικό μας κόσμο. Η πιο όμορφη θάλασσα είναι αυτή που δεν έχουμε ταξιδέψει ακόμα. Τα πιο όμορφα παιδιά δεν έχουν μεγαλώσει ακόμα. Τις καλύτερες μέρες μας δεν τις έχουμε ζήσει ακόμα. Και αυτό που θέλω να σου πω, το πιο όμορφο απ' όλα, δεν στο έχω πει ακόμα. Это стихотворение о том, что самое красивое море еще не исследовано, самые прекрасные дети еще не выросли,
Самые прекрасные дни еще не прожиты, и самые красивые слова еще не сказаны. А вы знаете, что в нашем городе живут греки, армяне, евреи и много-много людей других национальностей. Даже есть диаспоры. Я попросила мою подружку Монику узнать, что такое диаспоры и что в них происходит. Итак, внимание на экран. Здравствуйте, Людмила Владимировна. Скажите, а что такое все-таки диаспора? Здравствуй, Моника. Диаспора – это когда люди одной национальности собираются в общество, либо клуб, разговаривают на своем языке, изучают свои традиции, изучают свою культуру, поют песни, рассказывают стихи, общаются на своем языке. Вот кратко, что такое диаспора. Спасибо, Людмила Владимировна. Второй день рисувам аз просто без доспирам, а буи у нас самоси избирам. Боя диса, кто здесь свят, с найлюбимиями свят. Оранжево небе, то оранжево море, то оранжеві гітари, оранжев ігратить. Оранжеві ти майки, оранжеві дівчиця, оранжеві гітари, оранжево дзвенять. А вы знаете, что лишь еврейские традиции дошли до нас без особых изменений? Шалом Хавари, мир вам, друзья, Ликорьин Симеон, его зовут Семен. А как будет по-еврейски большое спасибо? Тода раба. Вот я слушаю и понимаю, каждый язык красив по-своему, но в мире считается один язык самым красивым и мелодичным – французский. J'ai tout mangé le chocolat. J'ai tout bu le cola. Et comme t'étais toujours pas là, j'ai tout vidé le Nutella. J'ai tout démonté tes tableaux. J'ai tout découpé tes rideaux. Tout déchiré tes belles photos que tu cachais dans ton bureau. Fallait pas me laisser, tu vois. Il est beau le résultat. Je fais rien que des bêtises quand t'es pas là. J'ai tout démonté le bayou. J'ai tout bien étalé l'action. Comme t'étais toujours pas revenu, j'étais au chemin manu. J'ai tout brûlé le beau tapis. J'ai tout scié les pieds du lit. J'ai tout ruiné tes beaux habits et fait pipi dans la penderie. Fallait pas me laisser, tu vois. Il est beau le résultat. Je fais rien que des bêtises quand t'es pas là. Мне кажется, что на свете есть и самый вкусный язык. На нем мое любимое блюдо называется спагетти. У нас две команды. Чья команда быстрее и вкуснее съест тарелку макарон, та получит подарок целую пачку. Итак, начали. Я
случаю я посылаю 2 пачками макарон. А вам, дорогие зрители, советую такой трюк в домашних условиях не повторять. Тут все это проделали специально подготовленные ребята. Все же самым близким и понятным остается для нас, украинцев, русский язык и культура. Мы частушки сочиняли, каждый постарался. Слушай, Дедушка Мороз, да не обижайся. Бабка Ёшка еле встала со своей печурочки, нацепила чью-то косу, вот тебе Снегурочка. А наш леший похвалялся, я красив как роза. Пригласили бы меня вместо Дед Мороза. Сейчас для вас рубрика «Знаете ли вы?». Куба – это единственный остров, где есть железные дороги. А вы знаете, что в Саудовской Аравии нет ни одной реки? В Таиланде до сих пор считается неприличным использовать вилку при еде. Ее используют только, чтобы переложить еду из тарелки в ложку. А вы знаете, что центр Европы располагается на территории Украины, в Закарпатской области, между городами Тячев и Рахов. А центр Азии в городе Кизил, в Тувинской республіки. Мені все ж найдорожча та наймиліша наша українська мова, тому я хочу заспівати для вас українською мовою. Я сонячний промінчик до долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше, усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше, усім, усім було. До зустрічі! З вами були маленькі поліглоти-кашелопи та я, Софійка Назарова. Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня мы в детском центре. Добрый день, guten Tag, hello, А вы знаете, в наших Мне кажется, что на свете есть и самый вкусный язык. Язык сказала. Называется спагетти. Ну-ка, иди. Спагетти, капуста. Слушай, Дедушка Мороз, да не обижайся. Ой. Тувинской республики, София, девочки, смотрите сюда все. Мне кажется,